Всем привет, канал Belarusian Leon. Сейчас я покажу, как с корпуса Z11 Neo снять фронтальную панель. Для чего я буду снимать, чтобы достать привод. Вот я уже открутил крышки корпуса. Привод этот мешает снять кулер. То есть вот он сюда не лезет, даже если я его вытяну, все равно будет мешать кулер. А спереди он не лезет, потому что он мешает вот эта шторка. Для этого будем снимать фронтальную панель. Здесь вот такие клипсы. Раз, два, три. И с другой стороны 4, 5, 6. Их нужно немножко прижать и выдавить. Вот, я их сжал, выдавил. Одна вышла. Можно немного помогать отверткой, вот такой вот, без жала. Плотно сидит, а? Первый достаточно легко вышел, а остальные сидят как влитые. Давайте попробуем сразу низ освободить, а потом остальные части, может, получится лучше. Низ легче всего снимается. Эти залмеры придумали. Все как влитые. Ладно, буду пробовать снизу немного снимать. Низ я освободил. Осталось центр и вверх. А если мы попробуем сорвать немного его. Вот эта, кстати, сетка держится. Ее не надо дергать. Боюсь, как бы его на две части не переломать. Как будто цементом залит. О, вроде это пошла. Она перегнулась вообще как-то.
выдрал. Наконец-то. Эту часть снял, а эту погнул. Что ж так средняя зажата, а? Аж согнулся корпус. Фух. Как мы видим, не мешало бы почистить от пыли. Вон сколько там пыли. Заодно сделаем профилактику от пыли. Итак, часть снята. Теперь спокойно достаем привод. Если видео было полезно, ставьте лайки. Сейчас я хотел бы показать, как поставить дополнительные вентиляторы кулера охлаждения в этот корпус. Стандартные идут в Z11 Neo. Фронтальный один верхний и один задний. Я докупил еще два, чтобы их доставить. Ставить буду вот такие вот, сейчас покажу, кулеры. Вот такая коробка. Вот так они выглядят. Вот они, достанные из коробки. Также, чтобы снять верхнюю крышку, я уже ее снял, потому что не очень удобно было снимать видео и снимать крышку. Вот где стикеры есть. Эти вот. Вот. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Там крепление. Вот я вам сейчас покажу их. Вот. Так снимается крышка, вот так она выглядит. Сейчас будем прикручивать вентиляторы. Так, на выдув, здесь логотип на выдув идет отсюда с логотипом. Хотя здесь немного по-другому стоит. Болтики. Так, спереди воздух должен всасываться, сзади он выплевывается по такой системе. Устанавливаем еще один кулер. Сразу раскручу вот. Потом его скручу. Кстати, здесь можно, по идее, к материнской плате подключить с помощью этого разъема. Сначала прикручиваем этот. Прикручиваем, чтобы воздух он всасывал отсюда. Сразу наживлю.
Все, теперь можем зажимать. Постепенно зажимаю. Возможно, здесь внутри резьбы нет их. Надо нарезать, когда закручиваю шуруп. Уже плотно закрутить, чтобы не было вибрации. Заодно можем этот поджать. Готово. Первую установили. И вот это вот подключение пускаем вот сюда вот вниз под винчестера. Теперь будем ставить верхний. Тоже 4 болтика. Тоже снимаем хомут. Здесь сложнее, сверху надо будет подлезть. Для этого я снимал верхнюю крышку. Сейчас поставим его, поставлю снизу.
Здесь на выдув вверх работает он. Сразу наживляем их, потом будем сжимать. Аккуратно, чтобы не пали. Теперь все можем это зажимать. Зажимаем крепко, чтобы не было вибрации корпуса. Заодно этот подожмем. Так, их поставим. Сейчас включу вам, продемонстрирую, как оно выглядит. Потом соберу компьютер и вы увидите, как оно будет. Еще его в розетку включить в сеть. Достанет ли он меня? Ладно, я временно включу, чтобы вам продемонстрировать. Потом я уже более аккуратно провода проложу сзади. Так, все соединил. Проверяем. Ну вот, стандартный Залман вот так светится, этот ярко. Также Залман стандартный вот так светится, этот намного более ярко. Здесь всего 4 диодика в стандартном, здесь их очень много. Ну вот. Соберу компьютер, потом посмотрите, как он собран будет теперь светиться. Ну вот, собрал я компьютер. Сейчас я вам продемонстрирую, как он светится в собранном виде с двумя дополнительными кулерами. Вот сверху свет, вот здесь свет. Вот выключил свет для наглядности. Вон теперь все внутри освещено.
немного некачественно видно, потому что у меня еще приклеена пленка. Без пленки все будет гораздо ярче. Вот. То есть весь компьютер освещен. Камера, конечно, не передает полностью всю картинку, но тем не менее. Так он со стороны выглядит. Вот с подсветкой еще Asus. Если видео было полезным, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал Belarusian Leon. До новых встреч, пока!